Ага, все понятно. Грибы пищевые. Короче, есть финская свеча. Костер такой. А у нас будет белорусская. Сейчас замотаю проволокой. Почему белорусская? Потому что бензопилой там делается на отрез. Бензопилы, сами понимаете, у меня нет. Поэтому я разрубил топорищем, пока лупит вот этот ливень. И сейчас будем зажигать. Дорогие мои человеки, вот она, белорусская свеча. И финны эти самые разрезают бензопилой ее. Понимаете, бензопила может сломаться, обосраться, еще что-нибудь. А просто разрубаем топорищем, и можно стянуть проволокой, если она вдруг разваливается. Вот, до такого состояния она разгорелась минут за 10. У меня весь фарш, вон, вылез из нее.